Всем доброго времени суток, приветствую вас на своем канале. Сегодня будет расклад на одну позицию. Какой ветер перемен ворвется в вашу жизнь? Исполнение желаний, абракадабра. Вы получите то, вы победителем выйдете из любой ситуации и получите то, что заслужили. Перед вами открываются все дороги, новые возможности. Да, в руках ваш магический жезл. Ключи. Ключ открывает вам новую дверь. Долгое время вы были козлом отпущения, но духи предки вашего рода встают на вашу защиту. И удача ждет вас. Все ваши недруги получат бумеранг. Вы боретесь, вы борец за справедливость. Вы, видите, боретесь с этим драконом, сложными пророками. Вы отстаиваете справедливость. Вы хотите, чтобы все было по справедливости. Вы защищаете всех слабых. И вам высшие силы пошлют благодать. Вот этот кубок Святой Грааль, который вы заслужили. Очищайтесь и дальше святой водой от сатаны, от всех злых людей. Богиня Геката вас защищает. Остерегайтесь недоброжелателей. У вас очень много завистников, которые вас осуждают. Жадные люди. Ну, вы несете свет в этот мир. Вы помогаете, вы вдохновляете. Вы боретесь со злом, жестокостью. И в ваших руках меч. Идите дальше этим путем. Это ваша миссия. Вы непростой здесь человек. Не стоит вам подать в депрессию. Осуществляйте свои планы, мечты и желания. Скоро удача вам улыбнется. Вот такой был расклад. Подписывайтесь на мой канал. Всего вам хорошего. До новых встреч. До свидания.